Здравствуйте, дорогие рукодельницы! Я сегодня на даче, и так как мне шить в этот раз некогда, то я решила вам показать свою прошлогоднюю работу. Я делала такой ковер на дачу, розу ветров. Вот здесь стороны света у меня север-юг, запад-восток. И я его делала вот в технике Crazy Quilt, который для новичков очень подходит, потому что несложно из любых кусочков. Вот здесь вот я еще, вот как и в коврике со слоником, тоже использовала лоскутную пряжу. Вот так вот ее пришивала. Вот этот кусочек у меня простеганный, но в основном я не стегала. Я делала вот такие вот прямоугольнички в технике Crazy Quilt. И потом их расшивала. У меня их 16 штук. Их размеры 20 на 30 сантиметров. Я сначала шила Crazy Quilt, вот эти прямоугольнички, потом вышивала каждый из них, потом расшивала бисером, пайетками, бусинами. И между собой я потом все эти кусочки и вот основную эту свою розу ветров я сшивала. Мне досталось в магазине рукоделия такая дешевая, совершенно жаккардовая лента, вот эта вот сиреневая с золотистыми цветочками, по 25 рублей за метр. И, конечно, я ее купила, и она мне сюда подошла, потому что здесь у меня тоже много таких вот сиреневых, золотых расцветочек. Вот, разных самых. Буковки я аппликацию делала, и вот декоративными строчками машинки пришивала золотыми нитками для вышивки. И, конечно, я с ним насиделась, с этим ковром. Это же не быстрое дело, вышивка. А потом сначала вышивала, потом расшивала все это бисером и пайетками. Каждый кусочек, каждый цветочек. Вот здесь вот у меня что-то треснуло внутри. Вот это вот. Это не стекло, это я вырезала, это типа индийской вышивки, которые делают стекло, обшивают. А у меня, конечно, откуда я возьму зеркала? Вот смотрите, бабочки вот такие, вот у меня тут между цветочков. На меня, конечно, большое очень влияние оказала моя поездка в Индию. Там все такое красочное, такое яркое. Такое просто вообще невозможно, такое многоцветие. Поэтому, конечно, я старалась изо всех сил сделать яркое, красивое, нарядное. Я на теннисный стол положила свой коврик. Вот здесь, вот видите, тоже у меня вместо стеклышек зеркала я вставляла сюда обрезанные кусочки диска старых, ненужных. Но это на меня, опять же, индийская вышивка с зеркалами оказала влияние. Шиша называется. Положила немножко по-другому ковер свой, чтобы удобнее было. Вот здесь вот я веер хотела сделать. Надеюсь, получилось. Но вы сами понимаете, что в интернете можно много чего всякого найти. И, конечно, я рисуночки все эти не из головы придумывала. То там посмотрю, то там увижу что-то. Училась я вышивке в это время. В том числе, конечно, и у рукодельниц из Индии. Я подписана на некоторых из них. И смотрела, училась, как они делают, показывают. И я то же самое у себя делала. Смешивала это все между собой в невообразимых сочетаниях. Но не зря же Crazy Quilt называется. Вот в последнем проекте, где я Crazy в белом делала. Я, кстати, хотела назвать белый сумасшедший в окне. Но потом подумала, что меня YouTube забанит, скажет, что это такое, что за сумасшедший белый в окне. Вот, поэтому не стала так называть. Это очень кликбейтное название. Мало ли, кто каких белых сумасшедших хочет там увидеть в окне. Тут ткани я использовала вообще самые разные, какие только были кусочки, те и брала. А для вышивки я брала вязальные тонкие нитки, где-то частично там мулине использовала, где-то ирис, вот, ну, всякие разные. Но ирисом мне вообще-то не понравилось, он как-то неудобно вышивать.
Вот здесь вот эти розовенькие цветочки, да, какие-то шелковые, не шелковые купила, прям мотки, они как вязальные, но я их прям вот намучилась, они очень сильно путаются, эти нитки. Я поэтому мало ими вышивала, теперь не знаю, куда мне их пристроить. Вот бордовые такие же вот здесь вот. Я прям купила сразу пачку, несколько цветов. Вот, и в результате вот здесь тоже вот эти вот вместо стеклышек кусочки дисков вырезанные. Сейчас солнышко наконец-то выглянуло. Здесь вот клубничка с цветочками. И я наконец-то могу копать и сажать. Уже середина мая, а у меня не копано на огороде. Поэтому, конечно, я сейчас сначала все вскопаю, посажу, а потом уже буду опять шить и вышивать. Поэтому сейчас у меня, девчонки, пореже видео будут выходить. Вы, пожалуйста, не отписывайтесь от меня. Я потом все наверстаю. Надо посадить огород. Я не знаю, передает камера или нет, но на солнышке это все так сверкает и сияет, что просто глаз не отвести. Для меня это прямо кайф, потому что я все блестящее, сверкающее обожаю. И здесь у меня вот эти блестящие ткани. И в основном полотне использованы очень много всяких золотистых тонов. Все просто переливается и сверкает. Мне, если честно, вот это вот очень нравится, вот эта беленькая штучка. Не знаю, какой звук будет. Самолеты один за другим над нашей дачей летают. Так что, девочки, в локдаун я, конечно, не скучала. Единственная проблема была, что если что-то закончилось, какие-то нитки или что-то вот нужно новенькое, там пайеточки какие-нибудь, это ничего нельзя было купить. Все было закрыто, вы сами помните. Выйти-то можно было только в 2 раза в неделю. Вот, поэтому, занималась вот вышиванием. Время очень быстро уходило благодаря этому. Я даже особо толком-то и не заметила, что пандемия. Я в свое удовольствие занималась тем, что мне нравится. Единственное, что, конечно, трудно было, что выйти нельзя никуда на улицу и ни в какой магазин нельзя сходить. Слава богу, пережили это время, все в порядке уже, налаживается, больных все меньше. Будем надеяться, что скоро все выздоровеют и все будет хорошо. Конечно, страшно было, потому что непонятно что, когда неизвестность какая-то, всегда она страшнее, чем когда что-то известное. Мы с семьей переболели вот в начале декабря 2020 года. Сейчас мы не боимся, поэтому у нас, наверное, иммунитет. Классически в легкой форме, с потерей обоняния всей семьей. Дольше всех у 16-летнего сына, сейчас ему 17 исполнилось на днях, обоняние на 3 месяца пропало, а у нас с мужем на 5 дней всего пропадало. А тогда я еще и маски научилась шить и всем знакомым надарила. У моей сестры есть внучка, и я вот из такой ткани и точно так же расшивала клубничками, цветочками, шила сарафанчик ей. Вот ей было 3 годика, наверное, тогда. Я вообще по образованию инженер-механик, и никогда в жизни я не шила, только в школе на уроках труда. И тут меня так проперло, как говорится, на шитье, и я уже даже вещи какие-то попробовала шить, не говоря уже о том, чтобы сшивать просто кусочки ткани совершенно обычные. Тут вообще просто я никогда не думала, что я этим займусь и увлекусь, и что у меня что-то станет получаться. Поэтому, девчонки, пробуйте тоже, у вас тоже получится. Это вообще не трудно. Надо просто усидчивость, время, и все. И кусочки ткани.
Нитки, конечно, тоже. К слову сказать, я и инженером тоже так ни разу не поработала, ни одного денечка. Просто пришлось это все на 90-е, когда инженеры уже вообще ничего не получали практически. Вот, поэтому у меня сложилась по-другому немножко жизнь. От инженеров у меня только диплом. Вообще этот коврик я на дачу привезла прошлым летом и вот положила, и никак пока не придумала. Все время занята чем-то, то копаю, то сажаю, то урожай снимаю. И как-то руки не дошли его повесить. Даже кольца я не пришила, за что его повесить. Вот. И я вот сейчас за долгое время его развернула. И прямо самой себе завидую, девчонки. Такой он классный, так я рада, что он у меня есть. Прямо просто красотища. И я сама разглядываю это все и вспоминаю, что это же я вышивала, но смотрится, как будто это не я, честное слово. Правда, мне прямо очень нравится. Вот здесь-то я рыбу сделала. Я надеюсь, что вам тоже понравится этот коврик, и вы себе задумаете что-нибудь такое же красивое, ну, может быть, не такое большое, потому что, ну, реально времени много, действительно, нужно, девчонки, потому что, ну, это было у меня время вот тогда. Кстати, не показала, задняя сторона у меня вот из такой же, как у меня наволочки, у меня еще было то ли простыня, то ли пододеяльник. Вот как я делала сумку подсолнухи. Я вот обратную сторону из нее тоже сделала, потому что вот такая вот не очень хорошего качества. Здесь вот заднюю сторону вручную пришивала. Я, кстати, когда начала ковер раскладывать на теннисном столе, собака моя прибежала и очень внимательно смотрела, его нюхала. Прям хотелось ей заглянуть, что это я тут затеяла, что это никогда такого не делала, а вдруг что-то раскладываю. И сейчас она далеко не отходит, старается поближе держаться, думает, вдруг тут что-то интересное происходит. Девочки дорогие, если вам понравилось это видео, пишите мне комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Спасибо всем, кто досмотрел до конца.